Трудно говорить после игры, когда только один бросок все решил. Да, мы сначала мы были готовы, сначала бились, бились, контролировали игру. Эти быстрые фолы наших больших людей а, привело к тому, то, что мы должны были использовать наших а, игроков, которые а, по мастерству не одинаковые. А исход встречи решила там. Несколько, пару не взятых а, мечей на счете. Существенно, существенно, Тищенко не взял мяч, и Хантер забил два с фолом тяжело, когда такое происходит. Вроде все готовы, вроде все знают, что делать. Тоже и последний бросок. Было все оговорено, что мы меняемся в любом случае, что мы стоим, не даем забить трешку. Ну, просто один игрок пошел на площадку и проспал. Все проспал, всю игру. Есть другое слово, Я не буду. Спасибо большое.